Да, ошибки сегодня были, ошибки были роковые для нас, но в то же самое время упрекнуть ребят в нежелании, нехотении я не могу. То есть ребята старались, насколько это возможно было, то есть создали достаточно моментов. Если по самой игре, то можно разделить игру, как говорится, на две части, то есть игра до первого забитого мяча. То есть мы в первом тайме не смогли реализовать свои моменты, во втором пропустили гол и нам уже, в принципе, Нужно было рисковать, то есть рисковать больше, скажем, работать на атаку. По ходу игры перестроились, три защитника выпустили два центральных нападающих. Моменты были, был выход один в один и у Артема Сетала был выход один в один и у Лактионова, но к сожалению реализация нас подводит. Все моменты, которые были созданы у наших ворот, к сожалению, влетели. Вот. Бывает такое в футболе. Вроде бы одна команда атакует, а вторая забивает. Поэтому мы сегодня попали как раз именно под такую игру. Вот. Ну, для нас это тоже опыт. Опыт. Все-таки, наверное, мы понимаем сейчас, какая разница все-таки между первой лигой и премьер-лигой. То есть, где индивидуальное мастерство футболистов на порядок выше, потому что есть один момент, они его реализуют. Есть два момента, они два реализуют. Есть три момента, они реализуют три момента. Все-таки в первой лиге такого индивидуального мастерства не всегда было. Поэтому, ну ничего, для нас это тоже опыт. У нас сегодня ребята, некоторые тоже дебютировали. То есть, поэтому, ничего, мы в начале своего пути, поэтому будем делать выводы, будем разбирать ошибки и двигаться дальше. То есть, в крайности бросаться не будем, то есть, поэтому... Жизнь покажет. Дякую, питання. Питання. Вчера я травмировался, когда ну, пока мы не знаем, когда он восстановится. То есть мы об этом узнали сегодня утром. То есть мы, он готовился в стартовом составе. То есть мы наигрывали, все моменты наигрывали с ним. К сожалению, утром мы узнали о том, что Кучеренко Саша не сможет сегодня участвовать в игре. Завтра будет обследование. Завтра будем понимать, то есть, как на какой стадии восстановления он сможет восстановиться, ну вот, ну это жизнь и это ж не роботы, это люди, и, к сожалению, да, выпал футболист, но не смогли мы сегодня достойно, скажем, заменить его, поэтому здесь от этого может быть и ошибки какие-то нервозные были в обороне, которые привели к пропущенным мячам. Что что плохо? Ну, это больше второй тайм. То есть, ну, во втором тайме мы уже увидели, рисковали, мы крайнего защитника поменяли, допилку, вот, и остались три защитника. Поэтому, конечно, нужно было кому-то из опорной зоны опускаться ниже и страховать, потому что зоны большие появились. И мы сознательно на это и шли, вот, ну, скажем, опуская место защитника нападающего. Поэтому... Функции вот такие были, чтобы опускаться ниже к обороне. Ну сегодня было два разных тайма. Мы в первом тайме сыграли очень невыразительно, не смогли зацепиться впереди, практически не было у нас каких-то позиционных атак, контратаки не выходили, поэтому была очень невыразительная игра, практически не ударили по воротам практически вообще не угрожали ударом э, не ударами не ни, ничем воротам соперника вот и в то же время дали создать опасные моменты у своих ворот э, сопернику вот второй тайм поговорили э, в раздевалке и вышли забили красивый голы Иван Матяш, забил который наверное повлиял в психологическом плане на и на рисунок игры, на уверенность нашу в игре. Вот. Ну а дальше команда Зирка хотели, естественно, отыграться, и шли, и шли большими силами вперед. Вот. Ну а мы получилось, использовали хорошие контратаки, распорядились. Антон, поступалинка здорово распорядился и вкатил передачу и, и сам забил вот. поэтому ребята молодцы что дотерпели выиграли эту игру заработали важных для нас три очка вот. но если говорить в целом об, об игре я уже повторюсь она неоднозначна. у нас много ошибок было в игре и мы еще не набрали свои кондиции нам еще много над чем надо работать и прибавлять Плюс, наверное, надо отметить, что особенно первый тайм мы проиграли очень много борьбы в центре поля. Поэтому мы не могли перейти на половину поля соперника. Питание? У меня вопрос. Вы взагалі ожидали того, что ваша команда может четыре мяча забить? Честно говоря, это для меня приятная неожиданность. Просто это футбол, так бывает. Сегодня сложился так поединок, что мы забили быстрый гол, сопернику пришлось раскрываться, и мы сегодня именно хорошо э, воспользовались контратаками, которые были. Конечно, до игры я не мог предположить, что мы столько забьем и пропустим и забьем, что матч будет такой результативный. Конечно, я не мог предположить. Гол матча ждется он такие удары тренуют. Вы знаете, такие голы, вы знаете, удары по воротам футболисты тренируют на тренировках всегда. Но именно такие по красоте мячи, наверное, в карьере у каждого футболиста, наверное, их немного. И Иван тому не исключение. Иван забивает, я считаю, что забивной нападающий, но именно таких красивых мячей я не припомню. У нас сегодня было две вынужденных замены. Володя Танчик за два дня до игры только приступил к тренировкам, и то по индивидуальной программе. Он тренировался в общей группе, у него дернута задняя поверхность бедра. И в принципе он сказал, что готов, его ничего не беспокоило. По первому тайму я видел, что нам не хватает скорости во флангах, поэтому я решил выпустить Володю. Но буквально он сделал первое ускорение, я вижу, он бегит практически на одной ноге. Поэтому я это заметил, спросил у него, что такое, Понятно, зная характер Володи, он сказал, что все нормально. Но я увидел, что ничего нормального нет, и поэтому его решил поменять, дабы его приберечь. Знаю, чтобы он, он хотел бы и остался, и старался бегать до, до конца, но в этом не было смысла. Поэтому пришлось его поменять. И Немчанинов Дима попросил тоже замену. Она была тоже вынуждена.